Так, ну що, поїхали. Так, в Дніпропетровській області ворог просунувся до Соснівки, Березового та Новосилівки. Deep State. ІФС нет. де вони будуть, я не знаю. Надію, що Сирський і Ставка не надіються на речку Дніпро. А десь то что заготовили. Ну, всі декларують, що ворог зупинений, він ніде не просувається, починаючи з Невзорова. Ну, але це не так, так. На жаль. Они идут, в Синельниковском районе ползут, и э, доктрины у Сырского нет никакой. Но я уверен, что когда Савкам переедет во Львов, даже не в Житомир, по Сырскому будут приняты орг-выводы командования. Было же такое правительство Польши в изнании, ну, многих, Чехии в изнании, они в Лондоне сидели, как Тихановская. Владимир Александрович, наверное, это нравится. Они ползут, они ползут. Е, Нова з друга. Росіяни через трубу е, е, долають у скіл та заходять у Куп'янськ, Діпстейт. Солдати РФ збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу, знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовують спеціально розроблені лежаки, лежанки на колесах, а також електросамокати, де е, це дозволяє, дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби, тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку та запаси провізії. Таким чином організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радівки, а далі переміщуються на південь ліс, який контролюють. При цього розстережуються у Куп'янську і доходять до залізниці. Тобто, у нас була. Мы, они, мы потеряли Авдеевку из-за коммуникации. То есть, россияне находятся на нашей территории, но они лучше знают наши коммуникационные сети. А наша ставка, там, где мы стояли по 11-12 лет, по 11 лет, 12 еще надо простоять, мы никаких выводов не делаем. Ладно? Они нас сделали в Авдеевке, проползли через эти трубы, мы их могли где-то разрыть, <связать> нарушить коммуникацию. Где-то залить бетоном, узкие места. Но мы этого ничего не сделали. Мы этого не сделали в Авдеевке, они нас шмокнули. Мы это не делали в суд же. Ну ладно, там временное такое было. Мы все смеялись, но они через эти трубы там умирали от рака легких, еще что-то, но не дошли. Ну и теперь в Купинске то же самое. То есть они знают, где у нас трубы идут. Наше командование не знает. Кому вопросы? сержанту Пупкину или Кромаренко Петренко? Россияне знищили швейну фабрику бренду Голди у Хмельницкой области. Это сталося в месте Волочинск Хмельницкой области. В Украине сейчас нельзя ничего строить. Все. Мочь Михаль, выступать 800 раз. Потом вот эта женщина молоденькая, премьер-министр. Ну тут нельзя ничего строить. ПВО нет. Ми будемо сейчас навчати поляків, як боротися з шахетами. Ну, у нас провалена повністю програма ПВО малого радіусу. Ми будемо їх навчати. Чому? Як не треба робити? Вадим Александрович сказав, що на один шахет надо два дрона. Ну, хто йому таку статистику дає? Топ-специалісты говорят, якщо топ-оператор, п'ять дронів надо, на один шахет, и то не факт, что собьешь. А если неопытный оператор, до 15. Вадим Александрович, султан одевали плащ на голову с капюшоном и ходили среди людей, слушали, что говорят. Вы подписываетесь уже налоги у вот таких, как я, по тысяче подписчиков. Одна тысяча. Они а не сидите на вот этих доповедях своей ставки, бо станете Путиным. У него же свой компьютер. знаете, вот я же рассказывал про Салазара, премьер-министра когда он уже доживал, и Дональда Трампа старшего. Им сделали отдельный кабинет и печатали одну газету, в которой они читали свои новости. Вы читаете доповеди Сырского? Так вы узнаете, как оно на самом деле происходит. Мы будем навчать поляков. Чему? Как проводить программу по ПВО малого радиуса? Россияне онлайн с камеры розвідувальний ударний та ударний БПЛА прямо під час польоту вибирає ціль для удару, тому, як казує монітори, дрони останнім часом довго окружляють біля Рівного, Луцька, Львова, Івана Франковська і Калуша. Вони просто живуть своєю життю. У них там кофе, потіпа. А де наше, де наше ПВО? Ми ж будемо зараз обучати поляків. Чому? Як дрони правильно повинні літати часами вокруг городов? Но чему мы должны... Ну, у нас сейчас пошел воздух, что мы самая сильная армия в мире. При всем героизме и уважении нашим солдатам, которые творят каждый день подвиг на фронте. Ну, не надо было бросаться лозунгами. Вот кто за ответить за этот провал программы правового ближнего радиуса? Ну кто? Каждый день выносят какие-то предприятия. Иностранные, любые. У нас скоро экономики не останется. Мы что-то зупинили и будем навчати поляки. Почему? То, что поляки ничего не делают, такие же самые болтусы, как и мы, то понятно. Для поляков ганьба, что они <coughs> не смогли ПВО малого радиуса поставить. Просто ганьбища. Ну, мы уже в этой теме 4 года плотно, и у нас какие-то По статистике оно ну, то все красиво. То когда, когда на твоих глазах в город прилетает 25 дронов и бьются по зданию А в отчетах утром ты видишь, что этих, ну, этих 25 дронов нет. Ты понимаешь, что это, эти все отчеты, что мы сбиваем 90%, это фиксия. В чистом виде. Я это называю, бывает, культурно, данные, которые не соответствуют реальности, реальной картине. Селенского мнения, зачем сейчас атаковали поляков дронами, он врез... ну, нам должны поступить новые партии ПВО, и эти партии ПВО теперь могут остаться в Польше. И он логически прав, да. Это логично. Что хочется еще сказать, там этим мы полякам написали письмо гневное, указали о том, что в этих российских дронах по маркировке российских были и в эти симки польские, польских телефонных сетей. Дополнительные баки, и они же летели без сбоя заряда, для того, чтобы пугать, приводили свои аргументы. На что эти поляки сказали, мы понимаем, что вам тяжело, но каждый останется при своем мнении. Да пошли вы в жопу. Вы все знаете по Волынской трагедии, кто виноват. Я же говорю, что вот эта часть поляков, которая голосует за партию пис, они хуже россиян еще четыре раза по отношению к нам. В 4 минимум. По поводу ИФС не будет минных полей. Будет каждый день, мы будем читать, что как они просуваются в Днепропетровской области. А Вадим Александрович будет публично говорить, что наступление остановлено. Не знаю, может мы разные данные читаем. Не делайте минных полей. Не ставьте минных заграждений. Ну. Очень много видео вчера с работок мин противопехотных. Ставьте, пожалуйста, братья, побратимы. Одного так оторвануло, что по поясу оторвало. И классный бой, посмотрел. 225 ОШБ. У них был стрелковый бой против 810-й морской пехоты бригады. И россияне их хотели обрезать с флангов. А наши пацаны, вот эти мои подписчики, разбросали мины в посадке, в траве. И россиянин заходит сбоку, хочет открыть огонь, и рвется на этих минах. Так он сразу на две наскочил. Он на одной взорвался, а потом падает головой, и еще одна мина сработает. Браво! Это называется программа антисырский. Но Владимир Александрович все равно, он подпишется на мой влог, но во Львове. Это будет уже поздно. Но вы знание тоже, Тихановская тоже ж нормально живет. Но ну, за пределами территории Беларуси. Я это говорю для того, вот как Гиркин постоянно поднимает зраду. Я это для, говорю эту зраду для того, чтобы у нас стало все хорошо на фронте. А не для того, чтобы смаковать. Схамениться. Это же все уже было. Продолжаю слушать эти... мэра Херсона про Чангар, там волосы дыма. У меня волос нету, но... Хочется спросить у Валеры, вот этого друга Кривоноса, что ж вы там нарубили? Что ж вы там нарубили? И, ни один человек не спросит у Валерия Заужного Федоровича, ну, кто сдал Чангар. Ни один человек, ни один. Надо было быть у своим под президента, чтобы не снял с должности, с посады. Президент в этом ничего не понимал. А надо было сказать, я буду делать, делать то, то и то. Он сказал, я тебя увольняю. Все, он бы его бы уволил. Но мы бы все знали, что Заужный поднял бы хай. А он его не поднял. А сейчас вылез Гайдай, шагает впереди и уже вас с рейтингами загужного. Посмотрите, какие рейтинги. Посмотрите, какие рейтинги. Он вышел вперед. Он вышел вперед. Гайдайш хочется денежку заработать.